Но есть и такие направления бизнеса, которые, напротив, вместо давления со стороны госорганов получают поддержку, причем за счет населения. Например, отечественный автопром, который косвенно через льготное автокредитование и пресловутый утильсбор обеспечивает себе тысячи и тысячи покупателей, которые выстраиваются в длинные очереди каждый раз, как только стартует очередная кампания. Но бог с ним, с автопромом. Льготное автокредитование – это возможность для граждан купить новые машины на относительно выгодных условиях. И то, что у них есть такая возможность, это уже очень хорошо. Но всегда ли государство может нормально организовать такую возможность? И как на этой неделе стартовал очередной этап льготного автокредитования? Обо всем этом расскажет Лаура Байбачанова. Программу льготного автокредитования, по сути, задумывали для того, чтобы снять социальную напряженность. По факту снова создали эмоциональный накал. В правительстве обещали запустить ее в конце апреля, но перенесли на середину мая. Впрочем, и в этот день оказалось не все гладко. Люди в надежде купить авто на выгодных условиях испытали разочарование. Ничего, сказали, машин нету. Программу запустили, финансирование поступило, но машин нету, никто не в курсе, когда будет. Ну все, в принципе, по казахской системе. Все не отработано у нас везде, всегда. Я думаю, отрегулируют рано или поздно. Все привыкли, что нам приходится всегда ждать. Мы терпим, ждем, надеемся. Я вот в 11 приехала, до сих пор сижу. Ждем программу, когда он откроется, запустит его. Запустили программу лишь после обеда. Людей начали записывать в электронную очередь. Но, по сути, оформлять было нечего. Выставленные в автосалонах машины были либо забронированы, либо уже распроданы. Но, тем не менее, казахстанцы не уходили из салонов, приценивались, садились за руль, быть может, думая, что это хоть как-то поможет приблизить их к мечте, учитывая, что программа рассчитана всего лишь на 10 тысяч авто. В Фонде развития промышленности людей успокоили. Машин хватит всем. Опыт в льготном автокредитовании в Казахстане есть. Механизм отработан. Револьверная система автокредитования прослужит населению еще не одно десятилетие. Программа у нас 30-летняя. А сейчас на нее выделено 100 миллиардов тенге. Да, и здесь такой задействован хороший принцип, называется револьверный принцип. То есть в идеале мы раздаем все деньги в кредит гражданам, и каждый из них назначает ежемесячно начинает возвращать деньги, правильно же? То есть поступает в банк назад деньги, да. И по мере того, как будут собираться снова вот эти суммы, скажем, по 10 миллионов, да, вот одну машину, да, эти деньги сразу же будут выдаваться другим лицам. То есть, когда мы говорим о том, что 10 тысяч человек пришло в один день, взяло все эти кредиты, деньги закончились, то где-то через пару месяцев уже будет возможность из тех денег, которые уже были возвращены получателям кредитов, вновь их запускать в оборот. То есть эти же деньги, они будут, тут можно сказать так по-простому, в своем соку они и будут дальше крутиться. Программа льготного авто тронулась с места лишь к концу недели. Похоже, что шквал народной критики все же повлиял на расторопность чиновников, банкиров и самого Фонда развития промышленности. Событие оказалось столь долгожданным, что его организаторы созвали едва ли не все СМИ, чтобы показать, что программа-то все-таки работает. Первым обладателем льготного авто в стране стал житель столицы Бекзат Леген. 16 мая я пришел на оформление льготного кредитования. Тут необходимо было подать заявку в банк, а чтобы подать заявку в банк, необходимо счетную оплату взять. Я вот взял счетную оплату у менеджеров и подал уже заявление в банк. 3 дня надо ждать одобрения от ФРП, и через 3 дня мне позвонил менеджер, сказал, что вам одобрено, и пригласили на оформление договора купли-продажи. В прошлом году я когда приходил, цена была 5 миллионов 690, кажется, если не ошибаюсь. Сейчас 6,5 миллионов. Эксперты считают, что программа льготного автокредитования, хотя и незначительно, но все же повлияет на повышение цен на авторынке. Спрос на машины будет расти постоянно, учитывая, что сейчас в стране дефицит новых автомобилей. В Казахстане сегодня зарегистрировано около 4 миллионов авто, из них больше 50% старше 20 лет.
И здесь программа льготного автокредитования особой роли не сыграет, считает председатель независимого автомобильного союза Эдуард Эдоков. За год на казахстанском рынке продается, покупается новых подержанных автомобилей там порядка 600-700 тысяч, ну около того. То есть что 10 тысяч автомобилей это капля в море. Это капля в море. Поэтому говорить о каком-то эффекте экономическом я бы не стал. Да, это будет выгодно для того небольшого количества тех 10 тысяч человек, которые, ну, может, плюс-минус, которые получат льготный кредит. Но льготный он, так скажем, не совсем уж такой он и дешевый, учитывая там дальнейшие условия. Вот это выгодно кому еще? Это выгодно так называемым автопроизводителям, которым гарантированный сбыт эти 100 миллиардов, на эти 100 миллиардов будет обеспечен. Это, наверное, выгодно банкам, да, которые свои проценты какие-то заработают. И, пожалуй, это еще выгодно страховым компаниям, да, потому что данный кредит необходимо, данную покупку необходимо застраховать. Ну и, наверное, продавцы автосалонов, которые свою маржу зарабатывают, в том числе не только на самом автомобиле, еще и на различных дополнительных аксессуарах к этому автомобилю. Вот кому это будет выгодно. А в основном ни Казахстану, ни основной массе казахстанцев от этого никакого серьезного эффекта, скорее всего, ну, я не чувствую. Программа льготного автокредитования в Казахстане впервые заработала в 2015 году. Порядка 80 тысяч человек уже приобрели по ней автомобили. В январе нынешнего года ее сделали еще доступнее. Убрали первоначальный взнос, а в числе приоритетных заемщиков появилась льготная категория населения – люди с инвалидностью и многодетные семьи. На перезагрузку программы со счетов того самого оператора РОП выделили 100 миллиардов тенге. По сути, это деньги самих же казахстанцев, отчислявших за утиль-сборы, которые, как выяснилось, в январе часто использовались не по назначению и шли прямиком в карманы отдельных людей. Эксперты теперь сомневаются и в прозрачности механизма сегодняшней программы льготного автокредитования, в которой снова интересы некоторых лиц могут быть куда выше нужд простого народа. Здесь же речь идет о деньгах, которые у нас с вами из карманов вытащил РОП, то есть утилизационный сбор. И, соответственно, задача РОПа была там, так называемый автопром, как в черную дыру все это пропадало. И сейчас задача ровно такая же. То есть так называемый автопром еще залить туда 100 миллиардов тенге. Другие модели, которые не собираются на казахстанских автозаводах, субсидировать их смысла для государства, для тех сторонников утилизационного сбора нет. Вот. И вот эта вся льготная программа, она, скажем так, это не о потребителях, это об автопроизводителях. Эксперты также считают, что привязывать потребителей к выбору авто только отечественной сборки, когда оно элементарно не может справиться с потребностью заемщиков по льготному авто, тоже несправедливо. Необходимо разрешить кредитование и по иномаркам. Наше производство задыхается, то есть она недостаточно обеспечена. Поэтому, конечно, как потребитель мне хотелось бы конкуренции, чтобы человек, потребитель мог выбирать. То ли он импортную машину купит, то ли нашу купит. А то, получается, нас привязали только к отечественной, а вот импортную у нас невыгодно, например, покупать. Поэтому все мы хотим конкуренции, честной конкуренции. Конечно, надо поддерживать, субсидировать и тому подобное, но в этом тоже очень много подводных камней. И в итоге для нас автомобили выходят очень дорого. Очень дорого и очень невыгодно, если даже сравнить с той же Грузией или каким-то другим Киргизией, да, где те же автомобили стоят почти в 2 раза дешевле, нам, конечно, обидно. Поэтому мне хотелось бы, чтобы правительство очень всесторонне подошли к этому вопросу и, поддерживая наш автопром, учло и наши интересы, интересы простых потребителей. В Казахстане ежемесячно производят около 7 тысяч автомобилей. Причем этот показатель во второй половине нынешнего года увеличат. Так, по крайней мере, заверили в Ассоциации казахстанского бизнеса в первый день ажиотажа с льготным кредитованием. В то время, когда дилеры разводили руками и говорили, что автомашин в наличии нет, в Ассоциации утверждали обратное.
Сейчас в наличии автомобилей в автосалонах есть. Да, они есть в разных комплектациях. Минимально порядка 10 тысяч человек смогут сразу приобрести автомобили. Если Hyundai говорит, что он ежемесячно может поставлять 4000 машин, то в принципе в ближайший месяц-полтора, то есть все наши потребители, которые забронировали автомобили, они эти автомобили получат. Тем временем на выбор казахстанцам предоставили 38 моделей автомобилей, цена которых не превышает 15 миллионов тенге, 10 из которых кредитует банк. Оставшуюся сумму вкладывает заемщик. Что касается одобренных заявок, то их количество уже превысило 4000 на сумму чуть больше 30 миллиардов тенге, а это около трети выделенных денег на льготное автокредитование. Лаура Байбачанова, Дулат Интибеков, ЖТКОН.